Буквально несколько минут назад стали известны трагические новости о семье эстрадного певца Филиппа Киркорова и последние новости о антикоррупционном комитете Никиты Михалкова и его работе. Чрезвычайное событие произошло накануне вечером в Австралии в городе Мельбурн на побережье Индийского океана. Несколько дней назад Филипп Бедросович Киркоров в компании своего отца, известного артиста Бедроса Киркорова, своих детей и двух старых знакомых, известных певиц 90-х годов Ларисы Черниковой и Светланы Лазаревой, отправился на побережье Австралии, чтобы провести там неделю отдыха и отметить семейный праздник – 35 лет выступления Филиппа Киркорова на большой музыкальной сцене. В последний момент компанию Филиппу Киркорову составила и его давняя подруга, известная певица по имени Лолита. Сначала отдых Филиппа Киркорова происходил без особых происшествий. Филипп Бедросович и его компания остановились в отеле около океана, а сам Филипп Киркоров дал несколько музыкальных концертов для русскоязычных жителей Австралии. Однако за 2 дня до отъезда произошло непредвиденное событие. Филипп Бедросович вместе со своими родными и известными певицами по имени Лолита, Лариса Черникова и Светлана Лазарева арендовали прогулочный катер и устроили прогулку по океану в течение 2 дней. Команда прогулочного катера состояла из 5 матросов и штурмана, местного жителя города Мельбурна. Однако минувшим вечером в Австралии появилось штормовое предупреждение, и в океане началось волнение. Прогулочный катер с Филиппом Киркоровым перестал выходить на связь. На поиски катера Филиппа Бедросовича и оказание помощи двинулись спасательные службы Австралии. Однако произошло несчастье. Небольшой прогулочный катер с компанией Филиппа Киркорова не справился с большими волнами, потерпел кораблекрушение и начал тонуть. Спасательные службы Австралии подоспели вовремя и работали из последних сил, однако спасти всех не удалось. На данный момент погибшими или пропавшими без вести считается отец Киркорова Бедрос Киркоров, дочь Филиппа Киркорова и известная певица 90-х годов Лариса Черникова. Филиппа Киркорова, певиц Лолиту и Светлану Лазареву удалось спасти. Сам Филипп Бедросович на данный момент находится в растрепанных чувствах и умоляет спасателей продолжить поисковые работы. На данный момент еще сохраняется небольшая надежда, что родственники Филиппа Киркорова могли оказаться вместе с пропавшими членами прогулочного катера и спастись на спасательной шлюпке. Однако в радиусе 1 километра от места происшествия лодка с другими пассажирами не была обнаружена. На данный момент ведутся поисковые работы. Помимо этого, ситуация усугубляется тем фактом, что в Индийском океане около Австралии много морских хищников, в частности белых акул. Однако безутешный Филипп Бедросович не теряет надежды и вместе со спасателями ведет поисковые работы. Но и по традиции последние новости о антикоррупционном комитете Никиты Михалкова и его работе. Против бывшего члена антикоррупционного комитета, известного артиста Игоря Петренко, возбуждено уголовное дело по статье «Финансовое мошенничество в особо крупном размере». Игорь Петренко был исключен из организации несколько недель назад. Однако все это время он продолжает представляться сотрудником антикоррупционного комитета и совершает незаконные деяния. В частности, Игорь Петренко незаконно организовал фонд помощи антикоррупционному комитету, куда российские граждане должны перечислять финансовые средства. Главы организации Никита Михалков и Андрей Белоусов, узнав о данном происшествии, организовали арест Игоря Петренко. Никита Сергеевич Михалков заявил, что антикоррупционный комитет работает абсолютно бесплатно, и за вступление в организацию не нужно платить никаких денег. Помимо этого, Никита Сергеевич Михалков предупреждает российских граждан о мошенниках,
которые могут представляться сотрудниками антикоррупционного комитета. Никита Михалков и Андрей Белоусов предупреждают, что сотрудники антикоррупционного комитета – это известные советские и российские артисты, которых знают каждый житель Российской Федерации. Члены антикоррупционного комитета, известные артисты Владимир Винокур, Юрий Антонов и Раймонд Паулс, вызвали певца Григория Лепса на суд чести. Они обвинили Григория Лепса в аморальном поведении, недостойным настоящего артиста. Стало известно, что Григорий Викторович Лепс после развода со своей супругой собирается жениться на 18-летней девушке, выпускнице средней школы, и он даже представил свою невесту широкой публике. Невестой Григория Лепса является 18-летняя девушка по имени Аврора из очень обеспеченной семьи. Многие артисты осуждают Григория Лепса за данный поступок и считают его поведение недостойным. 6 сотрудников антикоррупционного комитета уже вторые сутки находятся в Севастополе и в Махачкале. Они оказывают помощь потерпевшим при чрезвычайном событии. Помимо этого, нахождение сотрудников комитета связано с тем, что в данных населенных пунктах планируется открыть филиалы антикоррупционного комитета. Сегодня Евросоюз опубликовал 14-й пакет санкций. В него вошли не только политики, государственные компании и бизнесмены, которые якобы связаны с властью, но и культурные деятельности, в том числе артисты. Певец-шаман Полина Гагарина, актеры Иван Охлобыстин и Вячеслав Манучаров. Певец-шаман жестко отреагировал на включение себя в списки санкций. Цитата: «Это произошло потому, что я русский». Очень приятная новость из мира шоу-бизнеса и культуры. Известная российская и советская артистка Татьяна Васильева стала бабушкой в 6-й раз. К слову сказать, что на данный момент у Татьяны Васильевой 2 детей и 6 внуков. Пресс-служба антикоррупционного комитета сообщает 2 трагические новости из мира шоу-бизнеса. Сегодня рано утром в возрасте 83 лет ушла из жизни известная телеведущая и спортивный комментатор Анна Дмитриева. Анна Дмитриева была не только телеведущей, но и известной спортсменкой-теннисисткой. Причина смерти – сердечная недостаточность. К сожалению, еще одна трагедия в мировом шоу-бизнесе. Сегодня рано утром один из героев фильма «Пираты Карибского моря», актер Тамайя Перри, скончался после нападения акулы на Гавайях. Нападение произошло в тот момент, когда артист находился на отдыхе. Уважаемые зрители, если вы желаете выздоровления членам комитета и поддерживаете их деятельность, то можете поставить лайк под видео и написать поддерживающий комментарий.